В Кыргызстане в этом году нужно поднять тарифы на воду, заявил глава Кабмина Акылбек Джапаров. По его словам, житель Бишкека сейчас платит 5 сомов 38 тыинов за 1 кубометр воды, тогда как ее себестоимость составляет 7 сомов 70 тыинов. Из-за того, что тариф низкий, меньше себестоимости, муниципалитет не может справиться с обслуживанием сооружений, сообщил Джапаров. И в качестве примера привел ситуацию в Майлусу. Вода в водозаборах, находящихся на улице, застыла. В следующем году будут приняты меры по решению этой проблемы. В том числе будет проложена система под землей, установлены насосы, сообщил Акылбек Джапаров. Пока непонятно, когда и насколько повысят тариф, но в Кабмине внесли вопрос в повестку этого дня. Необходимо оперативно подготовить методические рекомендации, положения и нормативно-правовые документы по определению стоимости тарифа на питьевую воду. Житель города Бишкека платит 5 сомов 38 тыинов за 1000 литров воды, тогда как ее себестоимость составляет 7 сомов 70 тыинов. Муниципальный тариф на 1 кубометр воды установлен в размере 8 сомов в Чуйской области, 15 сомов в Джалабадской области, но в Узгенском районе достигает 39 сомов. Мы покупаем 0,5 литра бутилированной воды за 15 сомов, но не платим реальную цену за воду, вытекающую из крана. В этом году для развития инфраструктуры городов Кыргызстана будет выделено 2 миллиарда сомов, сообщил глава Кабмина. И будут приняты радикальные меры по борьбе со смогом в Бишкеке. И это не только обязательная газификация жилмассивов. Так, мэру столицы поручено разработать транзитные маршруты в обход города. Грузовым машинам днем будет запрещен въезд в Бишкек. При въезде в столицу на постах будут устанавливать автоловушки для машин без катализаторов. Как они будут работать, пока неизвестно. А тем, кто приезжает в Бишкек на работу из регионов, предложено даже оставлять транспорт у въезда в город на парковках и дальше ехать уже на автобусе. Кыргызстан при восстановлении Баткенской области откажется от проекта «Арис». Несмотря на то, что темпы строительства могут замедлиться, государство будет строить дома за счет собственных средств, сообщил на своей странице руководитель службы информационной политики администрации президента Дайырбек Орунбеков. Восстановительные работы по Баткену были поручены агентству «Арис». Тендер оценивался в 452 миллиона сомов. По словам Орунбекова, государство сравнило оценку «Арис» с рыночной ценой, и она оказалась завышенной на 123 миллиона сомов. К примеру, на строительство школы на 225 мест по оценке «Арис» нужно 115 миллионов сомов. Государство же построило школу такой же вместимости на 85 миллионов сомов. В «Арис» детсад на 75 мест оценили в 91 миллионов сомов. Местные построили за 60 миллионов сомов. Поэтому государство откажется от проекта «Арис» в рамках строительства объектов в Баткене, заключил Орунбеков. В Аше по подозрению в вымогательстве взятки задержан следователь Главного управления ГКНБ. Об этом сообщили в Генпрокуратуре. Накануне в надзорный орган обратились с заявлением принять меры в отношении следователя управления ГКНБ по южной столице. Он, как отмечается в сообщении, вымогал взятку в размере 20 тысяч долларов за прекращение уголовного преследования. В рамках возбужденного уголовного дела сегодня в здании ведомства при получении 15 тысяч долларов задержали следователя. Проводятся оперативные мероприятия и следствие продолжается, сообщили в Генпрокуратуре. В Бишкеке сегодня эвакуировали учеников школы номер 33 по улице Тогуло-Камолдо, номера 63 учебно-воспитательного центра «Илим», «Сейтек», лицея имени Айтматова. Опять, сообщается, прислали анонимки о минировании. В учебное заведение прибыли сотрудники милиции, саперы из ГКНБ. Учителей и детей вывели, здание оцепили. Родители попросили забрать детей из школ. Напомним, 9 декабря 2022 года сообщения о якобы заложенной бомбе поступили в целый ряд образовательных учреждений города. Милиция до сих пор не задержала подозреваемого. А после обеда сегодня уже появилась информация, что эвакуировали торговый центр «Ред Центр». Сотрудники милиции эвакуировали всех посетителей торгового центра и сотрудников офисов информагентств «Кактус Медиа», 24 KG и «Эльгезит». Спасатели МЧС продолжают поиски 34-летнего мужчины, упавшего в Большой Чуйский канал в Бишкеке. Как сообщила пресс-служба МЧС, с просьбой помочь найти мужчину к ним обратились накануне. На поиски были привлечены 19 спасателей и водолазов. Вчера мужчину не нашли, и сегодня поисковые работы продолжились. Отметим, ранее сотрудники МЧС нашли тело 10-летнего мальчика, который упал в Малый Чуйский канал в жилмассиве Дордой-2. Для поисков были привлечены 5 спасателей, а также 20 человек из числа родственников мальчика и местных жителей. Спасатели в очередной раз призывают соблюдать правила безопасности на водных объектах в зимний период.
В Бишкеке задержаны подозреваемые в разбойном нападении. Заявление от пострадавшего в милицию поступило 18 января. По его словам, в кафе на него напал мужчина по имени Максат и трое его приятелей. Угрожая пистолетом и ножом, они отобрали телефон и деньги. Возбуждено уголовное дело по статье «Разбой». Подозреваемые были задержаны. Одному 33 года, состоит на оперативном учете МВД как член ОПГ, ранее судим за разбой, грабеж и вымогательство. Второму 32 года, его неоднократно судили в России за разбой. В рамках следствия устанавливают других причастных к преступлению. 2 человека погибли в ДТП, произошедшем в Кадамджайском районе. По информации ГУБДД, трагедия произошла накануне днем на трассе Ош-Баткен-Разаков. 25-летний водитель Мерседес-Бенц превысил скорость, не справился с управлением. В результате машина съехала с дороги и перевернулась. Водитель погиб на месте. Его 26-летний пассажир в тяжелом состоянии был доставлен в больницу, где позже тоже скончался. Второй снимал видео за минуту до трагедии. ГУБДД призывает водителей быть осторожными и не превышать скорость.